Начинаются интересные изменения в квартире. Добро пожаловать, день 9. И сейчас я убираю пену, потому что я за кадром запенил вот эти отверстия от балок. Они гигантские, заполнять их штукатуркой было не вариант абсолютно. Особенно сложно это делать, когда лезвие тупое, и ты, в принципе, тоже, потому что не заказал новое. Ну, я справился, а дальше мы начинаем новым венчиком замешивать ротбанд, потому что, господи, я думал, как сейчас круто намешаю. Намешал вот так вот, оцените музычку, под которую я вообще, в принципе, работаю. Вот тут я понимаю то, что шпатлевка очень жидкая, получается какая-то тресня, поэтому я запеншиваю более густую версию и начинаю шпатлевать. Или штукатурить, я до сих пор не понимаю разницы. Если что, это первый раз в жизни, когда я штукатурю такими большими объемами, поэтому